Я проповедую сегодня на теме «Всякая душа да будет покорна». Всякая душа да будет покорна. И я открываю Римлянам, 13 главу. Римлянам, 13 главу, читая с 1 по 6 стихи. Каждая душа да будет покорна. Это хорошая вещь. Но до этого вы пришли сюда сегодня, и у вас плечо болит, правое плечо. Как будто груз там лежит у вас. То это, поднимите вашу руку. Теперь, верою, вы получите исцеление до конца этой проповеди. Во имя Иисуса Христа. Если вы также пришли сюда, у вас болит нога, вам тяжело поднимать ногу вашу, левую. Вы можете доверяться Господу сегодня, что Он исцелит вас. Хорошо? А также, если вы здесь, и у вас спина болит, Бог уже прикоснулся к вам и исцелит вас. И просто откройте ваше сердце Богу. Будьте готовы для Бога каждое время. Знаете, что Бог заинтересован в вас. Бог заинтересован в вашей жизни. Но слышите Слово Божье. Потому что Слово Божье нам говорит, что Бог послал нам Слово Свое и исцелил нас. Так что если у вас вены болят ноги и ослабленные такие, вы просто верите Иисусу, что Он могущественный спасать, исцелять и избавлять вас. Аминь. Аминь. Просто давайте откроем нашу Библию, Римлянам 13 главу с 1 по 6 стихи. Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога. Существующие власти от Бога установлены. Поэтому противящиеся власти противятся Божию установлению, а противящиеся сами навлекут на себя осуждение. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли ты бояться власти? Хочешь ли не бояться власти? Делай добро и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч. Он Божий слуга, отмститель в наказании, делающему злое. И потому надобно повиноваться не только из страха наказания, но и по совести. Для этого вы и подати платите, ибо они Божьи служители, этим самим постоянно заняты. Я еще говорю, что Бог есть Бог порядка. Бог не есть Бог конфузии. Бог не есть Бог безобразия. Бог не есть Бог смущения. Когда Он сотворил этот мир, Он сотворил его в порядке. И когда Он все уже сотворил и выложил все, Он поставил все в своем порядке. Библия нам говорит в Псалом 8, что когда Бог закончил творение мира, что Он поставил человека над миром, быть руководителем, господствовать над этим миром. Поэтому вы понимаете сейчас, почему вы подходите к кошке. И вы берете кошку из магазина или из лесу, сначала они были в лесу. И вы привозите кошку домой или это, который имеет длинный. Вы убиваете это как кролик. Знаете, да? Кролик, и вы кушаете мясо его. Теперь, почему кролик не говорит, нет, ты не имеешь права? Я запрещаю тебе прикасаться ко мне. Почему курица не возражает?
Почему собака не говорит, нет, ты что? Ты очень меня держишь, я еще тебе наоборот. То есть почему нету таких разногласий особенных? Почему, когда вы подходите к березе, и вы хотите там получить сок, вы говорите, и сок выходит. Почему береза не говорит, нет, ты что? Ты заколил меня, ты плохой человек. Почему береза не говорит такое? А потому что эти вещи были поставлены под человеком. Бог говорит, господствуйте над всякими зверями и растениями. Бог ставил нас над ними, и мы решаем, что нам делать с этими вещами, которые здесь на земле. Потому что Бог сотворил нас, и Он поставил нас главою над всеми Его творениями. Итак, таким же образом, Бог создал людей и поставил нас в каком-то порядке, чтобы не получилось, что береза возражает земледельцу. Чтобы не получилось, что земля говорит, не копай меня. Чтобы не получилось, что человек начинает драться между собой, кто имеет право, кто не имеет права. Бог ставит все в своем порядке. Поэтому Бог говорит, чтобы мы почтили, чтобы мы уважали Его установление, Его порядок. Аминь. Поэтому мы говорим, я проповедую сегодня о том, чтобы всякая душа да покорится высшей власти. Чтобы всякая душа. Давайте откроем, пожалуйста, 1 Коринфянам 11:3. 1 Коринфянам 11 глава, 3 стих. Хочу также, чтобы вы знали, что всякому мужу глава Христос, жене глава муж, а Христу глава Бог. Теперь послушайте сюда внимательно. Тут Бог говорит, хочу, чтобы вы знали, что всякому мужу глава Христос. То есть муж глава мужа есть Христос. Муж, это значит мужчина, правда? Это не женщина. Значит мужчина. Глава мужчины, всякой мужчины, это есть Христос. Это значит, ты как мужчина не сможешь достигать максимум жизни. Ты можешь крутиться, ты можешь бегать туда-сюда и обратно. Ты можешь иметь все физического и материального, но ты не сможешь достигать максимум жизни, если ты не ставишь Иисуса главой своей жизни. Каждый муж и каждый мужчина призван быть под какой-то властью. Мы призваны повиноваться кому-то. Мы призваны иметь покрытие над своей головой. И Бог говорит, это покрытие есть Иисус Христос. Муж, глава всякого мужа, Иисус Христос. Это значит, если человек живет в бунтовстве против Иисуса, то есть он говорит, Иисус, ты есть, я знаю, что ты был, живи свою жизнь, а я свою жизнь живу. Я буду делать, как я хочу, я буду делать, как моя голова мне подсказывает, то скоро ты окажешься без крыши над головой. Даже ты окажешься, дьявол тебя просто снимет голову. Запросто. Он просто тебя обезголовит, или как это? Обезглавит. Серьезно. Потому что твоя голова, это даже не дьявол, это ты сам это делал. Ты заработал это. Твоя голова, твое покрытие в духовном мире есть Иисус Христос. Человек, который живет без Иисуса, он беззащитный в духовном мире.
Дьявол работает над ним, дьявол издевается над ним, как он хочет. Он работает, ничего не получает от этого. Он бегает туда-сюда. Сегодня получилось все хорошо, завтра все плохо. У него нет защиты от сатаны. У него нет защиты и освобождения от влияния начальств и властей. Он подвержен силам злым. Поэтому, если ты мужчина, брось эту гордыню, которая воспитывали себе всю жизнь. Брось эту гордость. Послушайся Слову Божьему. Бог говорит, глава всякой мужчины есть Христос. Тебя лучше, если ты хочешь достичь максимум в жизни, если ты вообще хочешь что-то добиться в жизни, разыскать свою главу, разыскать Иисуса и ставить себе под ним. Боже, Иисус, будь моим Господом, будь моим Спасителем, будь моим Учителем, будь моим все во всем. Я хочу повиноваться тебе, я хочу делать все то, что ты мне скажешь. Это характер и поступок человек, который не имеет бунтовского характера. Это характер человека, который знает, что он должен быть покорный. Короче, глава всякого мужа — это Иисус Христос. Мужчина, который живет вне Иисуса, независимо от Иисуса, он идет в краху. И крах, который у него будет здесь на земле, это маленький. Сравнение с крахом, который у него будет, когда он дойдет до ада. Вы видите, очень многие мужчины, это не доходит до них, пока инфаркт не наступил. Нас, бац, тебе, получил, помогите, плохо. Зачем тебе надо было подождать инфаркта? Можно было Иисуса признать гораздо раньше. Потому что Иисус, будь моим Господом, и Он тебя будет вести по жизни. А другие, когда паралич, уже нога не двигается, уже все. Потому что до инфаркта и до паралича, вы знаете, что они говорили? Я сам, я работаю, я закончил университет. Ну что? Я сам. Но когда дьявол дает по голове, бакс! Они уже становятся хуже, чем женщины даже. Поэтому не будь таким глупцом. Давайте все мы будем мудрыми во Христе Иисусе. Давайте будем мудрыми. Мы не должны себя ставить там, где нас нет. Мы не должны говорить, что у нас есть что-то, когда у нас этого нет. Мы должны себя ставить там, где Бог нас ставит. А Бог тебя ставит, чтобы ты был под Иисусом. И чтобы ты знал Слово Божие. Знал, что Иисус говорит. Повиновался Иисусу. Ходить за Ним, служить Иисусу. И тогда ты добиваешь успех в этой жизни и в будущем. Аллилуйя. Поэтому глава всякого мужчины есть Иисус Христос. И дальше Библия говорит, так, Христос Иисус. Глава жены муж. Но Бог не остановится от мужчина только. Поэтому мужчины, не обижайтесь на меня. Не думайте, что это Бог несправедлив ко мне. Нет, Он справедлив ко мне, между прочим. Поэтому ты просто послушайся Ему. Никто тебе это не говорил. Ты сколько лет живешь? 30 лет или 40 лет. Ты не слышал эту истину. Но поэтому Бог тебя привез сюда. Чтобы ты слышал Слово Божие. А Библия здесь говорит, что женщины, что у вас тут есть главы. Глава жены есть муж. Поэтому если ты замужем, и ты говоришь, что он такой бездельник, он такой слабохарактерный. Я всегда была глава семьи. Ты занимаешься не твое место, дорогая. Мы знаем, что ты такая властная. Мы знаем тебя. Но займи свое место. Помоги твоему мужу подняться на место.
Где он может стать главой семьи. Это Бог ему дает это место. Даже если он недостоин этому месту, даже если он такой негодяй, даже если он пьяница, ты его уважаешь. Не потому что он такой хороший. Ты его уважаешь не потому что он заслуживает тому, но ты его уважаешь, потому что Бог это говорит. И ты очень быть послушным детям Богу. Бог говорит, покоряйся мужу. Поэтому ты это делаешь добровольно. Потому что Бог сказал, не потому что он заслуживает. Но когда ты это делаешь, люди видят Иисуса в тебе. Он тоже увидит Иисуса в тебе. И через твоего покорения и повиновения Бог его приведет тебе. Поэтому если христианская девушка или христианская женщина и бунтует дома, у нее не будет успеха никогда. У нее не будет мира и покоя. У нее ей будет посещать мир и радость, но она всегда будет чувствовать пустоту. Потому что она себе снимает голову. Голова всякой женщины есть муж. Помоги его. Некоторые люди, они воспользовали своих мужей, что они, может быть, муж такой спокойный, они воспользовали его, им и этим. Но ты не должен быть такой, ты христианка. Подними его ноги, вытяни его ног. Ты моя голова. Как это хорошо быть под тобою. Ты чудесный, ты способен, ты можешь. Ты мой муж. Ты можешь заработать. Ты можешь быть добрым. Ты добрый, ты хороший. Ты муж мой. Как чудесно быть под мужа. И поддерживай его. Помоги ему быть мужем. Помоги ему быть головой. Аллилуйя. И Бог говорит, что есть, Бог просто ставит такой порядок, чтобы мы с вами поняли, что Бог не Бог порядка, а мы без порядка. Алло. И Бог говорит, что Он сотворил все, и Он говорит, человек должен быть над его творениями. И если он просто остановится на этом и скажет, человек, ты будешь над моими творениями, тогда всегда будет идти просто спор между мужчинами и женщинами. Тогда мы всегда будем спорить, кто больше, кто младше. Ты такой сегодня, ты плохой сегодня, ты, мы будем поменять местами. Это было бы плохо. Поэтому Бог ставит все в своем порядке. Что жены повинуйтесь мужу. И мужья, вы тоже имеете голова. Вы должны кому-то повиноваться. Не просто, чтобы вам повиновались, но вы должны кому-то тоже повиноваться. Повинуйтесь тому, кто больше вас. Повинуйтесь Христу Иисусу. И там дальше Бог нам говорит, и даже Христос повинуется кому-то. Даже у Христа есть голова. И Библия говорит, что голова есть Бог. Видите, даже в Божьем строении небесном есть иерархия. То есть подчиненность такая. Все знал свое место. И Иисус, Он был таким покорным, Он не был бунтовщиком, как многие сегодня. Когда Иисус ходил здесь на земле, Он не говорил, слава Богу, я вышел из этого контроля, от этого контроля Бога. Я здесь самый большой, самый крепкий. Поэтому Бог, ты останешься там, сделай свое дело, здесь я буду творить то, что мне годится. Нет, Он не был таким. Он не пришел на землю и начинал говорить, что я сказал, идите сюда, я сказал. Он говорит наоборот. Он говорит, все то, что я делаю, это все то, что я видел у моего отца. Я ничего не делаю. Я ничего не говорю, как только те вещи, которые я слышал и видел у моего отца Небесного. Он не был под контролем. Бог не мог его контролировать здесь на земле, но он сам ставил себя под Богом. И он говорит, Господи, я ничего не могу делать сам себе. Ничего не могу делать. Ничего. Только Он может все делать через меня. Он не воспользовался властью. Видите, есть некоторые люди, я это видел в службе, в церквях разные. Есть некоторые люди, которые используют авторитет другого человека, чтобы себе построить сплав. Я знал людей, помощники пастора,
другие места. Католики сказали, Бог нас послал к тебе в церковь. Мы будем помогать эту церковь, мы будем строить церковь, Бог меня послал. И они пришли. Они пришли и свергнули этого пастора. И взяли себе власть. Но Иисус не был таким. Иисус говорит, я буду делать. Я делаю только те вещи, которые я вижу тебя делать, которые ты мне даешь власть делать. Иисус был покорным человеком. И мы тоже должны быть покорными людьми. Мы должны ходить в Духе Иисуса Христа. Вы слышите меня? Мы должны ходить в Духе Иисуса, потому что бунтовство это не божественное качество. Не покорность, не послушание, это из старого человека, это векный человек, это греховная природа. И когда Бог спасает вас именно как раз от этого, от греховной природы, от векного человека, чтобы вы начали ходить в обновленной жизни, как Иисус ходил. Это включает покорность. И давайте вернемся к этому месту, к Римлянам 13 главу. К Римлянам 13, 1 стих. Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующие власти от Бога установлены. Как бы тебе не нравится, или не понравилось власть какая-то, которая у тебя есть, твое дело это повиноваться этой власти. Потому что Библия говорит, какая бы ни была власть, это Бог установил эту власть. Поэтому даже если у нас здесь Гитлер царит, не дай Бог, это Бог разрешил, чтобы он царил. Почему? Потому что Бог дает правителя и каждому народу, потому что этот народ заслуживает в данный момент. Поэтому то, что Сталин был здесь, это был своеобразный суд Божий на этого народа, за то, что они допускали революцию, выгнали царя и разрушили эти храмы Божьи и убивали Божьих слугов. И Бог допустил, чтобы Сталин был. И поэтому не случайно, что Сталин уничтожил именно на первую очередь членов компартии. Люди, которые участвовали в этих грязных делах. Он сначала уничтожил свои политбюро, а потом по одному он начал уничтожать коммунистов и комсомольцев. Потому что они все были его соратников и уничтожали. Они своими руками себя убили. И это не было случайно. Это потому что то, что Бог допускает, власть любая, которую Бог допускает, это соответствует тому, то, что этот народ просил, и как этот народ жил. И понимаете? Но мы, как верующие, мы не должны поддерживать нечестивым властям, тем, что мы делаем то, что они делают, но мы покорны Богу, тем, что мы повинуемся Слова Божье и не противимся власти. Но сегодня мы не будем говорить о власти мирском, это другая проповедь, хорошо? Я буду говорить сегодня о повиновении в Церкви Божьей. Библия говорит, всякая душа да будет покорна высшим властям. Всякая душа. Что это значит? Всякая, это значит каждая душа, каждый человек должен быть под какой-то властью. Каждый человек. Если ты президент страны, ты должен найти церковь, чтобы ты мог быть под пастором или под кем-то. Если ты человек, который независимый в миру, Бог говорит, каждый человек должен найти вышестоящую власть, по которой он должен повиноваться. Повиновение это препятствует нас, или это удаляет от нас от греха гордости, грехопадения, которое было у Иисуса. Быть под кем-то, это благодать, которая тебя защищает от некоторые характеристики сатаны, которые он ставит человека, чтобы человек возгордился и думает, что это я. А это такую гордость ведется только в ад. Поэтому Бог говорит, всякая душа, которая имеет
боязнь Бога, которая очень благочестива и правильна, должен быть под кем-то. Если у вас есть если вы в церкви, вы должны быть под пастором или под всем лидером, который у вас есть в церкви. И это нормально. Видите, здесь не говорится, всякая душа да покоряется высшим властям, только небесным. Здесь имеется в виду земной, потому что он говорит, существующая власть, установленная Богом. Существующая, имеется в виду здесь, на земле. Аллилуйя. Давайте откроем, пожалуйста, к римлянам. Евреям, извините. 13 главу, 17 стих. Евреям 13-17. Евреям 13-17. Повинуйтесь наставникам вашим и будьте покорны. Повинуйтесь наставникам вашим и будьте покорны. Бог здесь говорит верующим. Ибо они неусыпно заботятся о душах ваших, как обязаны дать отчет, чтобы они делали это с радостью. Они воздыхая, ибо это для вас не полезно. Повинуйтесь наставникам вашим и будьте покорны. Видите, здесь Библия пишет церкви. Здесь написано, повинуйтесь только пасторам. Есть некоторые люди, которые говорят, я, конечно, из Залежнейшего района, но я лидера там не признаю. Я только пастора признаю. Я только с ним я нахожу общий язык. Я не признаю лидера домашних групп, я не признаю лидера своего служения. Это аферисты, или как вы их называете? Аферисты, да? Это аферисты по-настоящему. Как это ты можешь повиноваться пастору, когда ты его представителю не повинуешься? Это значит, ты и пастору не повинуешься. Аминь. То же самое. Если вы не повинуетесь, некоторые говорят, у меня нет пастора, я не повинуюсь пастору, но я повинуюсь прямо Иисусу. У таких людей никогда не будет прорыва. У них всегда будут проблемы. Это если они не дойдут до психиатрической больницы. Я вам скажу какую историю. Все люди в этой церкви, есть некоторые люди такие в церкви, они приходили. Был такой парень, здоровый такой, высокий, из Залежнейшего района как раз. Ему говорили одно в домашней группе, он говорит, нет, я не признаю, что говорите. Это у вас маленькое откровение. У меня уже все, Бог сам напрямую говорит. Напрямую. Он говорит, послушай, это же пастор нам дает это. Он говорит, нет, я буду ходить в церковь, я буду слушать пастора, потому что у него тоже кое-что есть. Но я буду тоже слушать прямо от Бога так. Он учит меня каждый день. И ему сказали, предупреждали, пожалуйста, не делай это, только через Библию. Он говорит, нет, то, что Бог не говорит, в Библии нету. Библия слишком маленькая тоже. Это постепенно так пошло, Сначала он говорит, да, только. А потом он говорит, тоже Библия тоже закончится. Все, там уже все, старый. Только сейчас по прямому Бог дает новые учения. А потом, это голос, который ему говорит, повесься, иди повесься. И он пошел повеситься. Чуть не умер. Слава Богу, что люди молились. Сейчас он психиатрическую больницу попал. Видите, я не могу его защищать. Я не могу молиться за него, чтобы Бог его исцелил. Почему? Потому что я сам подошел. Нет, я послал пастора Сереги послал, пастора Саша послал. Идите поговорить с этим парнем, чтобы он перестал слышать, чтобы он отказался, отрекался. Потому что Бог не может тебе такие вещи говорить, эти пастор, чтобы это противоречит того, что Бог не говорит. Бог не может тебе говорить одно и не говорить другое, которое противоречит друг другу. Он один Бог, и он не Бог беспорядка. Аминь. Поэтому, если ты получаешь какое-то откровение, всегда
ну, сравнивая это с старшим, наставником церкви, и с Словом Божьим, и с пастором. И это ты видишь, что что-то странное, они тебя предупреждают, отойди от этого. Будь покорности. И когда люди выходят из покорности власти в церкви, они не без головы, они без защиты. И дьявол может тогда им просто давать очень много вещей, гадости. И дай Бог, чтобы они не умерли. И это не единственная ситуация. Это у нас уже было, по-моему, второе случай такой. Что я не могу слушать пастора, это не, это то, что пастор говорит, это не глубоко. Они это глубокое откровение. Глубоко. А то, что у них есть, они еще не успели это использовать. Короче, Бог говорит, повинуйтесь наставникам вашим. И будьте покорны. И это значит, вы должны повиноваться лидеру церкви. Вы должны повиноваться лидерам домашних групп. Вы должны повиноваться лидерам служения. И то, что они говорят, вы должны иметь такое сердце слуга, чтобы повиноваться. И у нас не должна быть бунтовавшее. Это не христианский характер. Бог говорит, что потому что эти лидеры, наставники обязаны дать отчет, чтобы они делали это с радостью, а не воздыхая, ибо это для вас не полезно. Если какой-то лидер жалуется о вас, или пастор жалуется о члене, и он говорит, воздыхая о каком-то члене, вы поймите, что у вас проблема. Если кто-то жалуется, глава жалуется о вас, он недоволен вами, потому что вы неправильно поступаете, это большая проблема. Библия говорит, что это для вас, слушайте сюда, пожалуйста, это для вас не полезно. Если это не полезно, значит это вредно, братья. Если кто-то против тебя, если кто-то, разногласия с кем-то с лидером, лучше подойти и покаяться. Говорит, прости меня. Или мы не так поняли друг друга. Прости, пожалуйста. Лучше сразу покаяться. Это опасная дорога. Не надо туда идти. Амин. И повинуйтесь власти. Бог говорит, что эти начальствующие, они должны дать отчет Богу. Я должен дать отчет о том, как я забочусь о каждом члене этой церкви. Вы знаете, я обязан заботиться о каждом члене этой церкви. Вы знаете об этом? И потому что я буду дать отчет Богу. Бог доверял вас мне, я должен заботиться о вас. Поэтому у нас очень много людей в этой церкви. У нас больше тысячи, может 1500 человек. И представляете, как я могу заботиться о вас, когда я вас даже не знаю? Есть некоторые, я могу вас видеть на улице, я не могу вас узнать. Вот. Как тогда мне заботиться о вас? Как, может быть, это несправедливо, Бог же будет требовать отсчет. Нет, все равно Бог будет требовать отсчет. Поэтому у нас есть система в этой церкви, которую мы называем домашние группы. В каждом районе есть представитель этой церкви. В каждом районе есть мой представитель. Поэтому у нас есть служение, 24 или 26 служений, где мои представители там. Где они, я больше с ними общаюсь, потому что я не могу со всей церковью общаться. И вы можете идти туда. И ваш лидер домашней группы, он будет знать вас по имени. И он сможет делать то, что я обязан делать для вас. Он может молиться за вас по имени каждое утро. Каждый лидер домашней группы должен молиться за все свои прихожан. Каждый день. И молиться, и делать еще какие-то вещи. Поэтому мы делаем это переписи, которые у нас будет. Мы хотим делать перепись 1 сентября, чтобы мы знали все, кто является на самом деле членом этой церкви. Чтобы мы могли знать, за кого мы ответственны, за кем нужно заботиться, кому нужно давать что-то. Чтобы мы конкретно знали, кто хочет следовать за Иисусом до конца своей жизни в этой церкви. И поэтому это не говорится о том, что я не должен дать отчет, потому что я вас знаю. Я должен создать форму и систему, чтобы
я мог заботиться о каждом из вас. И вы видите, если не будет повиновения и покорности, я не смогу это делать. Потому что я скажу, идите на домашнюю группу, а вы скажете, мне никогда. Нету покорения, нету, нету смирения. И если я не смогу тогда делать то, что Бог мне говорит делать. Поэтому кто из вас не ходит в домашнюю группу? Поднимите вашу руку. Не ходите. Хорошо, слава Богу. Слава Богу. Теперь, все, кто не ходит в домашнюю группу, здесь есть таблица, красной ручкой написано, это объявление. В каждом районе в Киеве у нас есть свои домашние группы, где вы можете собираться раз в неделю, общаться с людьми, поделиться с людьми и так далее. Поэтому, если вы еще не ходите в домашнюю группу, может быть, это потому что вы не знали. Поэтому я вам не говорю, что это бунтовство еще. Но это на самом деле, если мы будем использовать библейские слова, это бунт. Потому что пастор говорит, церковь говорит, Бог говорит. Есть домашние группы, и ты говоришь, что мне никогда, мне только на проповеди. Там, это не покорность, это не смирение. А Библия говорит, каждая душа да будет покорна в вашей власти. Каждая душа. Может быть, поэтому ваши проблемы не решаются. Потому что Библия говорит, что покоритесь Богу и убежит от вас сатана. Но если вы не покорны пастору, это значит, что вы не покорны Богу. Серьезно, это значит, что вы не покорны Богу. Библия говорит, всякая душа да будет покорна вышестоящей власти. Теперь заметьте себе одно слово там. Ибо один дадут отсчет. Я должен дать отсчет. Почему? Потому что я покорен Богу. Я под Богом. Вы тоже под кем-то. Если вы под кем-то, вы будете давать отсчет этому человеку. Hello? Напишите себя, если вы пишете. Покорность значит подотчетность. Покорность значит подотчетность. Есть некоторые, которые не понимают это. Очень многие лидеры, они не дают отчет от своей домашней группы никому. Провели, не провели, сколько человек были, как они хотят, они делают. Но это не ответственность. Покорность – это подотчетность. Вы должны дать отчет о том, как вы ведете вашу христианскую жизнь. Что вы делаете для Бога. И Библия говорит, что мы будем давать отчет. Я буду дать отчет, и вы должны дать отчет. Аминь. И это то, что Бог хочет. Это Божье установление. Давайте откроем, пожалуйста, 1 Тимофея, 5 главу. 1 Тимофея, 5. Семнадцатый стих. 1 Тимофея 5:17. Достойно начальствующим пресвитерам должна оказывать сугубую честь, особенно тем, которые трудятся в слове и в учении. Заметьте себе, Библия говорит, что те, которые трудятся в учении и в слове, пресвитера, они достойны, чтобы им оказывали сугубую честь. Честь. Вы видите, если кто-то учит вас, может быть, в домашней группе или в служении, и кто-то наставляет вас, Библия говорит, что этот человек, он достоин получить от вас честь. Эта честь может быть выражена в любой форме. Это может быть в форме уважения. Что, пастор Саша, или пастор кого-то, пастор, это может быть, у вас нет ничего дать. Но если у вас есть что-то дать, вы не должны ходить пустыми руками в вашу домашнюю группу. Может быть, вы видите, что ваш лидер не работает. Или ваш лидер, у них тяжелая ситуация в семье. Вы должны быть благословением для братьев и сестер. Библия говорит, Галатам 6 глава 2 стих, что носите бремена друг друга. Будь христианкой кто-то, будь христианином кто-то. Оказывайте им честь, они же трудятся, они же кормят вас духовно. Теперь, оказывайте им какую-то честь материальную, или, может быть, как у вас есть, какие возможности у вас есть. Благослови кого-то, просто живите как братья и сестры на самом деле. Оказывайте друг другу честь, это семья,
Мене говорим, это мои $5, это мои деньги, я заработал честным путем. Ну что? Конечно, ты должен заработать честным путем. Но пусть делай кому-то счастливым. Пускай кому-то стало весело, потому что ты заработал честным путем. Просто будь человеком, будь как Христос. Он живет в тебе все равно. Аллилуйя. Давайте пойдем дальше. Они достойны этому. Давайте будем уважать их. Будем давать им то, что им принадлежит. Есть некоторые люди, которые всегда говорят, мне тяжело повиноваться этому человеку, потому что он несправедливый, он нехорошо, он нехороший пастор или он нехороший лидер, я не могу его повиноваться. Видите, то, что Бог требует от нас, это повиноваться по-любому. Тебе не должно быть сложно повиноваться человеку. И потому что даже когда он плохой на самом деле, когда он плохой, Иисус дал нам пример. И Библия нам говорит Петра, вы должны помнить, где это написано, по-моему, первое послание Петра, 2 главу, чтобы мы даже были согласны, чтобы страдать за доброе дело. Вы помните такое? Чтобы мы были согласны, радостно даже страдали за доброе дело. So, когда нас наказывал за то, что мы делаем добро во имя Иисуса, чтобы мы радовались в это время. Но если нас наказывал за то, что мы делаем что-то неправильно, тогда нам должно быть стыдно. Аминь. Поэтому не жалуйтесь, просто не волнуйтесь, не переживайте, просто делайте, продолжайте то, что вы говорите. Но есть и будут такие люди, которые дьявол специально посылает. Есть такие люди, которые дьявол просто специально посылает. Давайте откроем, пожалуйста. Откроем Исайя, 14 главу, 12 по 15 стихи. Как упал ты, речь идет о сатане, потому что бунт это не от Бога, это родился, это характер сатаны. Не было ничего подобного бунта до того, как дьявол спал с неба. Это его характер. И мы не рождены от сатаны. Алло? Мы были подобны на него, когда мы были в миру, но мы сейчас спасены. Мы дети Бога теперь. Давайте не будем одолживать какие-то из его качества. Давайте останемся такими, как мы есть. Быть похожим на Иисуса. Разбился о землю, попиравший народы, а говорил в сердце своем: зайду. Заметьте себе, сколько раз дьявол сказал: зайду, я. Сколько я здесь, 2 стиха. Говорил в сердце своем: зайду, первый, на небо, вещи все Божьи вознесу. Это уже 2 раз. Вознесу престол мой и сяду. Это уже 3 раз. На горе, в солме богов, на краю севера. Зайду. Это уже 4 раз. На высоту облечные. Буду подобен Всевышнему. Буду подобен. Это уже 5. То есть 5 раз. 2 стиха, дьявол говорит: зайду, я буду, зайду, я буду, я. Люди, которые не хотят покориться Богу или властям церкви, они на самом деле не дети Бога, они дети своего отца. И ты говоришь, что они уже приняли покаяние, они уже это самое, но будь осторожен, ты должен знать, что дьявол будет посылать таких людей в церковь. Он будет посылать таких людей в церковь, чтобы разделить и чтобы бунтовство устроить. Но ты должен быть осторожен от таких людей. Это люди, которые не имеют христианский характер, они не от Бога. И этот дьявол всегда говорит, что я не могу быть под кем. Я независимый.
Это независимый дух, это дух сатаны. И именно поэтому дьявол был выгнал из неба. И Бог говорит, что как упал ты с неба, Бог его выгнал просто с неба. И мы с вами должны быть осторожны. Я утром сказал, что мы начнем скоро выгонять людей из церкви. Если человек приходит в церковь, так нельзя жить в грехе. Нельзя так, а он говорит, нет, мы уже с ним живем 10 лет, он не расписанный, конечно, у него есть муж, у него есть жена, но ничего, но мы любим друг друга, я уже привыкла. Мы просто будем таких людей выгонять из церкви. Это дух бунтовства. Бог говорит, что не живи, так говорит, что нет, я уже, потому что ты зависишь от твоей плоти. Должен сказать, нет плоти. Давайте откроем, пожалуйста, 2 Петра, 2 главу. 2 послание Петра, 2 главу. Бог выгнал сатаны из неба таким образом, потому что он возгордился, и он не может никому слушаться. Но мы не должны быть как он. Но если кто-то будет говорить, что он как он, мы просто такие люди будем выгонять из церкви. Пускай они продолжат свою мирскую жизнь там. И давайте будем читать с 9 по 12 стихи. С 9 по 12 стихи. Что такое? Да. С 9 по 12 стихи. То, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения. Это 2 Петра 2:9. То, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников заблудать ко дню суда для наказания. Вы заметите, что Бог говорит, Бог знает, как сохранить праведников от искушения. Но беззаконников, люди, которые грешат, Бог говорит, Он знает также, как их соблюдать до дня суда. Он знает, как их соблюдать до наказания. Поэтому не думай, что Бог слеп. Не думай, что Бог не видит. В душе ты противишься тому, что говорят мои лидеры, или тому, что говорит пастор, или кому-то. Ты бунте внутри. Но Бог видит. И Он знает, когда тебе показать. Но давайте мы не будем таким образом. Хорошо? Давайте будем, как Бог говорит, мы дети Его, Мы будем, как Он, будем послушны Его. И 10 стих говорит, именно о таких людей, которые бунтуют. Потому что те люди, которые бунтуют на самом деле, это просто доказательство, что они не от Бога. И о них здесь говорится. А более всего, слушайте внимательно, а более всего тех людей, которые идут вслед скверных похотей. Которые идут вслед скверных похотей. То есть похоть, плоти, презирают нашество. Такие люди, бунтовщики, они всегда идут и живут по плоти. Они всегда презирают нашество. Кто он для меня? Ему всего лишь 27 лет. А я уже, ему годится папа, да? А он мне годится 8. Поэтому что мне скажет? Что мне скажет? Но ты должен знать, что этот человек не поставил себя самого там. Это Бог его послал. И от Луки 10 глава 16 стих нам говорит о том, что кто принимает вас, принимает меня. Это Иисус говорит. А кто принимает меня, принимает пославшего меня, Бога. И когда мы принимаем служителя Бога, когда вы принимаете лидера домашнего группы, вы принимаете меня. И если вы принимаете меня, вы принимаете Иисуса. А если вы принимаете Иисуса, вы принимаете Бога Отца. Но если вы отвергаете кого-то из них, вы отвергали меня автоматически. И вы, это значит, отвергаете Иисуса, потому что мы не выбираем себя. И Бог говорит, что такие люди, которые презирают нашество, такие люди, они дерзкие, своевольные, и не страшатся злословить вещи. Им даже не страшно злословить вещи.
Они могут говорить плохо. И это ты знаешь таких людей? Если кто-то тебе говорит, вы знаете, как они начинают? Вроде бы справедливо. Брат, здесь в этой церкви ничего не говорится о любви. Здесь мало любви. Здесь нет любви. Это всегда, во всех странах. Два слова. Нету любви, и здесь нету слова. Два слова. Либо любовь, либо слово. И когда-то они подходят к тебе. Они сами даже не знают это. Но это дух мутства, это бес. Через них работает. И ты, как человек духовный, ты должен сказать, брат, покайся во имя Иисуса. Мы не призваны осуждать других. Мы призваны благословлять других. Аминь. И поэтому ты знаешь, будь осторожен, чего ты слушаешь. И особенно людей, которые злословят власти, будь осторожен о них. И Бог говорит дальше о них. 11 стих. Тогда как и ангелы, превосходя их крепостью и силою, не произносят на них перед Господом укоризненного суда. То есть даже ангелы не злословят люди во власти. Даже ангелы не имеют права меня или моего лидера домашнего злословия. А человек обыкновенно это делает. Опасный путь. И мы не должны общаться с такими людьми. Тогда как и 12 стих, они как бессловесные животные, водимые природой, это люди такие, которые так живут. Они живут по плоти. Библия говорит, что они как животные. И рожденные на уловление и истребление. Злословие то, чего не понимают. В урастлении своем истребятся. Вы слышите? Они истребятся, они созданы для истребления и уловления. Они в своем слове сами истребляются. Это опасный путь. Потому что очень многие вещи, которые они не понимают. Допустим, многие приходят в церковь, и они говорят, чего у вас собирают деньги в церкви? У вас в церкви там столько деньги собирают, там ничего такого нет. Там это воры все, капиталисты, Они злословят, потому что они не понимают. И горе таким человеком. Надо пожалеть их, надо помолиться за них, но ты и я не должны слышать им. Мы должны просто благословлять их и идти дальше. Потому что они не понимают, что через пожертвование Бог открывает окна небесные и благословляет своего доброхотно дающего. И очень многие вещи, которые многие люди маленького мышления не понимают. И очень многие люди маленькие мышления. Если они тебя видят, что ты делаешь что-то, которое не соответствует тому, как они думают, ну ты уже не то, ты уже пропал. Но это люди маленького мышления. Они маленькие в духовном мире. Они ничего не знают, и они слепые в духовном мире. Они живут по плоти и по похоти. Они говорят, мы не хотим быть зависимы. Я не хочу быть от кого зависимы. Я имею независимость. На самом деле, Библия говорит, Римлянам 6:14, что кому вы отдаете себе, тому вы рабы. Тебе лучше быть рабом либо Иисусу Христу и властям, которые Он установил, либо ты будешь рабом другим вещам. Вы это знаете, ты будешь рабом своей же плоти или себя. Потому что я хочу быть независимым, потому что ты очень угодить плоти. Это раб. Это раб такие люди, они рабы. Они рабы просто. И их надо освобождать. Они темнотель сидят. Но нам с вами не обходимо быть рабом ни плоти. Нам с вами надо быть рабом не мышления человеческого. Нам с вами надо быть рабами праведности. Служа Богу, делая людям добро. Аллилуйя. Поэтому, когда они говорят, мы хотим быть свободны, на самом деле, они подают плен. Большой плен. Только Иисус может их оттуда вытащить. 14 стих говорит, глаза у них исполнены любострастия и непрестанного греха. Они
прельщают неутвержденные души. Сердца их приучено к любостяжанию. Это сыны проклятия. Видите, как Бог говорит? Они сыновья проклятия. Что это сыновья проклятия? Надо, чтобы они покаялись, чтобы Бог их освободил. Давайте откроем, пожалуйста, притчи. Видите, я не говорю, что у нас уже есть такие люди, но видите, Бог хочет нас всегда предупреждать. Правда? Бог не хочет, чтобы вы были обольщены этим, когда они придут. Потому что если они были в первоапостольской церкви, то тем более сейчас они могут быть. Правда? Притчи 24, 21 и 22 стихи. Двадцать первый и 22 стихи. Бойся, сын мой, это Бог обращается к своим сыновьям. Бойся, сын мой, Господа и царя. Бойся их. Не слыши то, что другие говорят, что ты можешь ругать, ты можешь пренебрегать власти, но ты сын Божий. Бойся царя и бойся Господа. Бойся царя и Господа. С мятежниками не сообщайся. Понял? Вообще сообщаться не стоит. Иди своей дорогой. Когда ты видишь, что они уже пришли, бай-бай. Пока. Я пошел. Ты не мой друг. И 22 стих. Потому что внезапно придет погибель от них. От них внезапно погибель придет. Неожиданно. И беду от них обои, кто предузнает. И это опасный путь. Нам не надо туда следовать. Нам не туда влезем. Псалом 104. Псалом 104, 14-15 стихи. 104, 14-15 стихи. Никому не позволял обижать их. Это Бог говорит о своих служителях. Никому, слушайте сюда, Бог никому не позволял обижать их. Бог никому не позволял обижать его служителей. И возбранял от них царям. Не прикасайтесь к помазанным моим, и пророка моим не делайте зла. Не прикасайтесь и не делайте зла моим пророкам. Поэтому, если кто-то приходит к вам, мятежники, и они говорят какие-то плохо о ком-то из лидеров, убегайте от него. Просто молись за этого человека. Но мы с вами, Библия говорит, мы должны покоряться власти, потому что все существующие власти от Бога, и Библия говорит, противящиеся власть навлекут на себя осуждение, ибо они не человеку противятся, а Божьему установлению. А также Библия говорит, Иаков 4:7, что покоритесь Богу и противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Видите, вы не сможете противостоять дьяволу, если вы не будете покоряться Богу. Потому что есть иерархия. Сатана и бесы, и это духовный мир, который под церковью. Теперь, если мы не слушаемся нашим начальникам, начальствующим, Иисусу Христу, тогда какой властью мы сможем запретить дьявола? Никакой, потому что он знает, что мы не послушны. Если жена не послушна мужу дома, как она может иметь успех? Очень трудно. Если муж не повинуется Христу, он не может выгнать дьявола, он не уйдет. Поэтому Бог говорит нам, что покоритесь Богу сначала. А как Богу покоряться? Без того, что вы покорились сначала лидерам церкви. Это церковь Бога. И Бог работает через его лидеров. Вы уже слышали пример, который я привел. Поэтому откройте ваши сердца Иисусу. И будьте как дети. И говорите, Господи, я только хочу повиноваться Тебе. Я хочу ходить за Тобою. Я хочу следовать за Тобою. Я хочу угодить Тебе. Я хочу покоряться Тебе, Господь. Я хочу просто угождать Тебе во всем и во всем. Господи, дай мне силу и благодать.
ходить смирение, ходить повиновение, чтобы Твое имя могло прославиться в моей жизни, чтобы Твоя воля для меня совершилась. Вы здесь? Покоритесь Богу. Это значит, его служители и противостаньте дьяволу тогда только дьявол бежит от вас. Давайте станем. Аллилуйя. Аллилуйя. Давайте закроем наши глаза, поднимем наши руки, поговорим с Богом о себе. Что, Господь, я хочу покоряться Тебе во всем и во всем. Я не хочу быть бунтовщиком, я не хочу быть непокорным, я не хочу быть мятежником. Я хочу быть покорным детям. Господи, помоги мне, Господь, ходить в смирении. Помоги мне, Господь, ходить в кротости. Помоги мне, Господь, ходить в смирении, в покорности Тебе, Господи. О, Господь, Господь, Господь. Шика салаба баба баба. О, Библия говорит, что глава всякого мужа — это Христос. Если ты есть мужчина здесь сегодня, повинуйся ли ты Иисусу Христу? Прими Иисуса в свою жизнь. Признайся Ему во всех своих ошибках. Скажи Ему, что, Господи, я еще повиновался Тебе. Иисус, будь моей главой со сегодняшнего дня. Я не хочу быть самозванцем. Я не хочу быть своевольным. Я хочу быть под Тобою, Иисус. Под Тобою, Иисус. Под Тобою, Иисус. Под Тобою, Иисус. Я хочу ставить перед Тобою туда. Будь моей главой, Господь. Будь моей главой, Господь. Я хочу повиноваться своим лидерам. Я хочу повиноваться всем, кого Ты ставишь надо мной. Я хочу служить Тебе кротости. Это единственный путь повышения. Только таким образом Бог может восставить. Библия говорит, покоритесь Богу. Только тогда вы сможете противостоять дьяволу, и он убежит от вас. Сначала покоритесь Богу, а потом противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Теперь я хочу, чтобы вы все, после того, как вы уже покорились Богу, посмотрели на ситуации в вашей жизни, посмотрите на проблемы в вашей жизни, посмотрите на ситуации в вашей жизни, посмотрите на работы сатаны в вашей жизни. Библия говорит, что покоритесь Богу. И следующее, вы должны что-то делать. Противостаньте дьяволу, и он убежит. Поэтому я, чтобы вы проговаривали сатане сейчас дьяволу, и сказать, дьявол, удались, уберись с моей жизни, уберись с моей семьи, уберись с моей работы во имя Иисуса, потому что я покорен Богу. Дьявол, именем Иисуса, Твои руки прочь с этой церкви, Твои руки прочь жизни моих прихожан во имя Иисуса. Я покоряюсь Богу, и я покоряю всякие свои воли, всякие непослушания. Покоряюсь именем Иисуса Христа. Дьявол, преклони свои колени именем Иисуса. Псалом 104, 14-15 стихи. Псалом 104, 14-15. Я быстренько читаю. Никому не позволял обижать их. Здесь Библия здесь говорит о проповедниках Божьих, о Божьих помазанниках. Никому Бог не позволял обижать их и возбранял от них царям. И 15 стих. Не прикасайтесь к помазанным моим. Не прикасайтесь к помазанным моим, и пророкам моим не делайте зла. Не прикасайтесь, не обижайте. Старайтесь всю силой, всей крепостью, чтобы никого не обижать из лидеров. Никогда. Так горе такому человеку. Бог говорит, что никому не позволит обижать. А я оборонял за них. Видите, я не знал, почему Бог мне очень настойчиво говорит, проповедуй об этой теме. 3 дня, я уехал в Белоруссию, на второй день, в субботу, Бог говорит, проповедуй к римлянам 13 главы.
Проповедует. Я приехал в Губе. Проповедует кремлянам. Проповедует. Господь. Что это такое? И мы должны быть осторожны, чтобы дьявол не подошел к нам его уловками. Мы должны быть осторожны, что мы ходим по Слову Божьему. Аминь. И не подайтесь дьяволу. Даже если это лидер неправильно делает, подойдите либо к нему и расскажите ему. Если он не слышит вас, подойдите к его старшему, подойдите к заместителю пастору, подойдите к лидеру служения, или подойдите к пастору, ко мне, в конце концов. Если вы не можете подойти ко мне, или если, может быть, я обижаю вас, подойдите ко мне. Если я не принимаю, я вас не воспринимаю, у меня тоже есть начальник. Подойдите, скажите Богу, он меня исправит, он мне скажет. И когда он мне скажет, я уже сделаю. А я слушаю его, я сделаю. А если ты видишь, что я ничего не делаю, то значит, это ты не прав. Значит, это ты не прав, поэтому ты должен покаяться. И давайте лучше, даже лучше, даже если ты иногда бывает такое, то ты страдаешь несправедливо. Может быть, лидер тебя угнетает, но это не повод для тебя, чтобы попасть в бунтовство. Даже если ты прав, Бог говорит нам, вы можете написать это себе, Петра, 1 послание Петра 2, 18-21. 1 Петра 2, 18-21. Что лучше нам страдать, когда мы правы. Лучше нам страдать от добро, когда мы правы. Страдай, потерпи это страдание. Но горе нам, когда мы страдаем, потому что мы виновны. Но потерпи страдание, даже если ты не прав. Даже если ты прав. Иисус Христос тот же самый был. Его казнили несправедливо. Его поймали, сказали, что он вор, что он отделал переворот. Но это все было неправда. Но он терпел. И к нему подошел это царь, как его зовут, который его дал указание на него. Филат, и говорит ему, послушай, я имею право тебя освободить, либо распрямлю тебя. Иисус говорит, хорошо, тебе дана власть, потому что тебе дана власть. Поэтому ты имеешь право, поэтому делай то, что ты хочешь для меня. Иисус осознал даже власть. А те это не было справедливо. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову, помолимся. Ты Господь, я не хочу быть бунтовщиком, я не хочу бунтовать, я хочу быть покорным. Я хочу ходить покорность Тебе, Господь. Потому что Бог говорит, давайте все, каждый говорит о себе Богу. Давайте все мы закроем наши глаза, будем молиться Богу. Если у тебя ты уже участвовал в таком разговоре, в таком заговоре против кого-то, помолись Богу, пускай Он простит тебя. Если мы говорим здесь, имей служение, ты говоришь, я не готов, я не хочу. Это бунт. И покаяться в этом, Господи, дай мне свое служение, я хочу справиться. Мы говорим, ходите на домашние группы, не зачем домашняя группа, это бунт против Бога. Библия говорит, кто слушается вас, меня слушается, кто против вас, меня противляется. И таких я выгоняю. Помолитесь о себе, чтобы Бог дал вам благодать и силу и способность быть покорным, быть покорностью от власти, которую Бог сам установил. Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо не власть не от Бога. Существующая же власть от Бога установлены. Поэтому противившиеся власти противятся воле Божьей установленную. А противившиеся сами навлекут на себя осуждение. Может быть, вы уже навлекли на себя какое-то осуждение. Попросите у Бога прощения за это осуждение. Попросите у Него, чтобы Он помиловал вам, чтобы Он снял с вас это осуждение. Это осуждение. Это осуждение. Библия говорит, покоритесь Богу,
И противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Чтобы противостоять дьяволу, вам надо сначала быть покорны Богу. Покоритесь Богу. А если вы не покорны пастору или лидеру, я шейк, значит вы автоматически Богу не покорны. Тогда как вы можете противостоять дьяволу, чтобы он убежал от вас? Некоторые из нас, мы не имеем власть над нашими проблемами, мы не имеем решение над нашими проблемами, мы не имеем ответ на наши молитвы, потому что мы не покорны Богу. Давайте мы начнем быть покорны Богу. Давайте начнем быть покорны Богу. Будьте покорны Богу, Бог говорит, и противостаньте дьяволу, только тогда он убежит от вас. Но сначала будьте покорны. Сначала будьте покорны. Сначала будьте покорны. Сначала будьте покорны Богу. Затем дьявол убежит от вас. Но дьявол не убежит от тебя, если ты не будешь покорный. Давайте спросим у Бога, что Господь дай мне благодать быть покорным. Я смиряю себя, Господь, перед тобою. Смиряю себя. Смиряюсь. Прости меня, Господь, за все то, что я делал не так. Чтобы я мог ходить с тобою в послушании. Отец, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за это слово Твое, которое живо и действенно. Мы понимаем, что Ты хочешь изменить нас. Мы понимаем, что Ты хочешь, чтобы мы стали совершенны в Тебе. Господь, я молюсь, чтобы благодать послужения, а мы смирение, чтобы благодать покорности, чтобы благодать послушаться, чтобы она зашла в эту церковь во имя Иисуса. Господь, Дух Святой, я прошу Тебя, дай нам благодать не жаловаться, благодать не искать виновных, но благодать ходить покорность Тебе, чтобы служить Тебе в страхе и терпите. Благодарим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал Аминь. Теперь я хочу, чтобы вы противостояли ситуации и проблемы вашей жизни. Иаков 4:7 говорит, я думаю, что вы уже приняли решение покоряться Богу, правда? Потому что Библия говорит, покоритесь Богу и противостойте дьяволу, он убежит. Только когда вы покорились Богу, только тогда вы сможете эффективно противостоять дьяволу. Потому что это власть тоже. Вы выше сатаны, вы выше проблем, вы выше начальства и властей, но они могут послушаться вам, только когда вы послушны твоей главой. Поэтому вы уже приняли сегодня решение покориться Богу. Теперь я хочу, чтобы своими словами, чтобы вы противостояли проблемы дьявола в вашей жизни, в вашей ситуации, в вашей семье, на вашей работе, чтобы вы просто сказали, дьявол, вон! Молитесь сейчас против ваших проблем. Просто противостоите дьяволу в вашей ситуации, противостоите дьяволу в вашей проблемы, противостоите дьяволу в вашей работе, противостоите дьяволу на вашей семье, противостоите дьяволу, и он убежит от вас. Я покорим Богу, поэтому я противостою дьяволу, убежи от меня во имя Иисуса!